Здравствуйте, вас приветствует канал Зверушки на опушке. Пожалуйста, подпишитесь, я обещаю, будет много интересного. Так, продолжаем наш обзор коллекции животные леса. Перед вами номер 2. Тут есть картон, журнал и две игрушки. Это олень Елисей и сова София. В задней части картона показана опять же вся коллекция. Также тут есть игрушки, показанные из следующего выпуска. В третьем номере жеребенок Марик, сын лесника Димка и поросенок Хрюк. Теперь открываем журнал. Этот выпуск про оленей. Яркие картинки, большие буквы. Вот здесь вот вся полезная информация и две классных истории. Олень очень большой, а София миленькая. Они могут стоять. Игрушки крепкие. Итого в нашей коллекции уже 4 игрушки. Итак, а теперь мы делаем из них пирамиду.